А вы пробовали заглянуть в девичью душу и понять безответную любовь? Давайте мы с вами слегка, но только слегка заглянем в самые таинства трепетной души. Нет, не нужны мне почести большие, и слава мне людская ни к чему, а быть хочу простой я, но счастливой, и все тревоги позабыть хочу. Хочу, чтобы удача сдружилась навсегда со мною, и чтобы счастье, а не горе, не обходило стороной. Еще пусть слезы все исчезнут, улыбкой озарится мир, я вся полна надежды этой, и жду я чуда каждый миг. Пусть за окном весна, и счастье полон мир, как прежде я одна. Мне белый свет не мил, напрасно пареньки стучат в мое окно. Скажи мне, где же ты? Наверное, далеко, неведомый, любимый. Когда же, наконец, мы встретимся с тобою? И грусти всей конец. Ветки сирени стоят на столе, а за окошком красавица вишня. Уже распустились на ней все цветы и отцвели. Ну а ты не явился, ты не придешь ни сегодня, ни завтра. Только во сне появляешься вновь. Сердце не радует встречи случайные. Грустно и трудно сейчас мне одной. Мелькают мимо окошка чужие разные люди, спешат, как будто можно счастье догнать в минуту. А мне сейчас очень трудно, ведь то, что ушло, не вернется. Но то туманное утро со мной не расстается. Вот песня звучит тревожно, пусть сердце она растревожила, его забыть невозможно, все с песней в памяти ожило. И мысленно вспомнила встречу, когда я, дрожа от счастья, ложила руки на плечи, и он разгонял ненастье. Но счастье исчезла в тумане, сменилась вечной разлукой, а в сердце остался пламень, и стал для меня он мукой. Бывает, мелькнет лучик счастья и скроется вдалеке, задумаюсь я в ненастье, а думаю о тебе. А у меня была к тебе надежда. Мечтала я, что буду лишь с тобой, хоть и смотрел ты на меня небрежно, не в силах справиться была с тобой. Но мне с другой сегодня повстречался. Теперь я поняла, что вновь одна, и острой болью в сердце отозвался той встречи час, чего я не ждала. В тот миг мне так хотелось плакать своей любви, виновна я одна. Тяжко на душе, думы тяжелые, время теряю я, горе скрываю. Не догадываются люди, что кроется заказавшейся моей веселостью. Грусть и тоска меня окутала, в умыте вся я запуталась. Прошлое жаль, и жить не могу так. Существовать без надежды смогу ли я? Как же мне быть и оковы сорвать? В лес за цветами с тобою бежать, в море туманы мне бы скрыться. Горы вы горы, парить мне бы птицей. Как покинуть то, что постыло, что так немило, серо, уныло, куда душа стремится, не в силах ложью мириться, сердце как в клетке бьется, словно на части рвется, радость исчезнет, мрак глаза застилает, надежда угасает. Ото всех скрываю грусть и тоску, не приходит милый. Не знаю почему, не отдам тебя я, только не шути. Молча я скрывала чувства от тебя, любишь ли? Боялась, что не скажешь «да», а тебе казалось, что играю я. Видно, не поверил, что люблю тебя, а чего ж печально, я по ночам не сплю. О тебе я думаю, тебе верю, жду. Гляжу в окно, осенний лист, кружась, летит, летит. А где же ты, мой друг? Явись. Твое ведь сердце не молчит, глаза твои небесные, но взгляд отводишь ты.
сомнения неясные все будут до поры. Родной мой, верить хочется и в радость, и в любовь, ошибки ведь забудутся. Я верю, милый мой. О, как нужны сейчас мне строки, слова души, сыщу ли я? Я вся в смятении и тревоге, забыть я не могу тебя. Сейчас в тумане все растает, исчезнет сон, и наяву не загорится в сердце пламень. Хотя я по-прежнему горю, сейчас мне трудно, очень трудно, в одиночестве грущу, и если не свершится чудо, я вряд ли выдержать смогу. Ранним утром не сплю, в тихий вечер гадаю, что случилось с тобой, ничего я не знаю. Если грусть одолела или трудно тебе, я ведь знаю об этом, ты расскажешь и мне. Эти строки стихов для тебя написала, спросишь ты, для чего? Сердце мне подсказало, за окном встало солнце. Новый день начался, и проходит пусть время, не забуду тебя. Верю, ты отзовешься, все сомнения пройдут, радость снова вернется. Я надеюсь и жду. Без твоих писем грустно. Одиноко мне так. Ты ведь, милый, не знаешь и не веришь, чудак. Дни разлуки бесконечны. Долго тянутся они. Почему же так беспечно без меня проводишь дни? А я верю, что сумею сохранить твое тепло. Память грусть мою согреет, станет на сердце светло. Сердцем не могу с тобой расстаться. В этом чья вина? Может, просто испугалась, не хочу я быть одна? Почему ж тогда, ребят, обхожу всех стороной? Просто я хочу, как прежде, рядом быть, всегда с тобой. Может, ты уже совсем другой? Я ж воображение рисую и образ позабытый, но, родной, мысленно в тоске его целую. Хоть люблю не волить, не могу. Для тебя все нити я порвала, думала, забуду. Не прощу, когда о неверности узнала. Другой меня теперь ласкает, он любимый нежно называет. Но когда его я обнимаю, о тебе всегда я вспоминаю. Но поверь, я больше не могу лгать себе и от тебя скрывать. Я тебя лишь одного люблю, а друзей своих я стала избегать. Лист пожелтевший коснулся плеча, словно рука твоя, чтобы обнять. Сердце мое, не гори, как свеча, эту любовь не хочу и терять. Вспыхни пожаром, не путь освети, трудное счастье хочу я добыть. Может, вдруг осень любовь внести, но когда любишь, не в силах забыть. И в шумном потоке людской суеты я вижу повсюду знакомые лица, но я не раскрою тревоги, мечты. Никто не поймет, не с кем мне поделиться. И тысячи глаз я им молча кричу, то, что тревожит меня, и не раз скажите, а верность вам не по плечу? Нет, говорят, нелюдно сейчас. Ее и за ласковый взгляд променяют, за внешность красивую, деньги, вино, в костре дешевых страстей сжигают. Но верность мою не затопчет никто. Она испытала и горечь разлуки, обиду стерпела, предательство час, но счастье придет. И протянет мне руки, если верность вдруг не покинет нас. Я прошу тебя, унеси печаль мою словом ласковым и нежным взглядом. И поверь, что я вошла в судьбу твою. Я люблю, хочу с тобой быть рядом. Только трудно мне с тобой бывает. Можешь вдруг обидеть невзначай. Не всегда любовь ведь гордость побеждает. Ты, любимый мой, не забывай. У моря на камне тебе улыбнулось, а волны бежали одна за другой. Забытое чувство во мне встрепенулось. Легко так и просто мне стало с тобой. Но грустные мысли ко мне набегают, так скоро расстаться судьба не велит.
А море то плачет, то словно играет, и мне о любви, о тебе говорит. И хочется верить, что все не напрасно. Но если случится, забудешь меня, знай, рядом с тобой все казалось прекрасным. И солнце, и море, и свет маяка. Опять на мир смотрю я грустными глазами, печально улыбаясь, веду я разговор. Разлука птица властная над нами воздвигла свой невидимый забор. Мне кажется, что грусть неодолима, когда унылой поздней осенью одна приду я по аллеям нелюдимым и вспоминаю дни, когда с тобой была. Что случилось с тобой, мой родной? Позабыл ты меня или бросил? Может, все ты считал лишь игрой? Да вот только на улице осень. Но, наверное, рядом с другой, обо мне иногда вспоминая, загрустишь. То, что звал игрой, оказалась любовь неземная. И закапает медленно дождь. Загрустит и заплачет природа. Вновь ты явишься в дом, словно гость. Буду ждать, любимый мой, я все годы. В будущем стихами и прозой мы будем говорить о наших чувствах. Счастье, успехи и о многом-многом другом. Всего хорошего вам и вашим близким. До новых встреч!